от Насти после аттракциона под названием Змей Горыныч. Ага. Ну и как тебе, нормально? Ага. Еще хочешь? Ну, я бы сходила еще. Не забывайте сообщите об этом. Dear guests, if you found any items left by other people, please immediately report them and Когда я смотрела, там летала, я смотрела. Настя. Ну что, как ощущение? Нормально? Что-то ты после Змея Горыныча куда веселее была. Сейчас что-то не то? Заболел что ли? Нет, Сильно страшно было? нормально. Пойдем.